Что происходит с мышцами вашего живота, когда у вас простуда? Первое, что это боль, жуткая боль и напряжение в мышцах. Мышцы кора, основные мышцы, они начинают постоянно работать. Когда вы кашляете, вот так, примерно, сука. Они работают и изнуряются. Через неделю уже вы не можете смеяться нормально. Берегите свое здоровье.